Американское ателье ProSpeed Autosports построило дрэгстер на базе Toyota Supra. Спорткар оснастили 62-литровым двигателем Hemi V8, отдача которого составляет 2500 лошадиных сил. Видео с испытанием машины, получившей прозвище Wasabi Supra, размещено на странице фирмы в сети Facebook. Агрегат для Supra спроектирован техасской компанией Arrow Machine. Он оснащен блоком управления матек, системой смазки с сухим картером Daily Engineering и 106 мм турбонагнетателем Precision ProMod. Мотор совмещен с трехступенчатой автоматической трансмиссией Transmission TH400. Весной текущего года тюнинг ателье American Racing Headers опубликовала ролик с заездом дрэгстера, построенного на базе Toyota Prius. Гибридный хэтчбэк оснастили 6,2-литровым агрегатом Hellcat V8 с кастомным приводным нагнетателем и PL. Отдача мотора вместо стандартных 717 сил составляет 811 лошадиных сил. Коробка шестиступенчатая, механика, стремёк.